А, это 450 тонн. Это вообще другая ласточка. Прикинь. Ты прикинь, там водитель, наверное, нифига не видит. Ну правильно, по дороге тут на таком не поедешь. В акварелях там не припаркуешься. Оказывается, да, вот это 450 тонн, красава. Вот бы мне такой на дачу картошку грузить, блин. И еще видишь на оси 4 колесика. Ну вот это резиной, конечно, надо быть здоров.